Мы боролись два года, и наконец-то это свершилось. Ждем только подписи президента. Это принято изменение к закону о волонтерской деятельности в Украине, который э, уберет э, очень важных несколько ограничений, которые существовали для работы волонтеров. Ведь у нас была ситуация, вот волонтеры, которые работают отдельно, и есть законодательное поле. И это на практике было два параллельных мира. Сегодня, благодаря этому закону, эти два мира наконец-то соединились, и у нас есть единое видение и политика. И, и, и практика. Второе, то, что произошло, ну, это более скандальная вещь, когда неожиданно для сектора Кабинет министров Украины вышел с инициативой, и они предложили, что они будут а, освобождать от налогообложения адресную помощь благотворительную, которая оказывается перемещенным лицам с восточных регионов Украины и жителям, которые остались на территории неподконтрольной Украины. А, будут освобождать только а, для тех организаций, которые включены в специальный список кабинета министров Украины. Остальные, пожалуйста, платите налоги. Третья позитивная вещь, которая произошла буквально вчера, это Верховная Рада Украины приняла закон о том, что все тендерные закупки на лекарства, которые предоставляются сложным больным, с этого дня или с дня подписания закона будет проводиться не государством, а благотворительным фондом ООН ЮНИСЕФ детским фондом ООН. То есть это очень позитивная новость, за которую боролись благотворительные организации очень долго. Это большой перечень Я не знаю всех деталей, но на более сложных и на более дорогостоящие, вокруг которых всегда были коррупционные схемы, они вот включены. Ну и четвертая инициатива, это тоже такая, которую мы шли очень долго она касается внедрения смс благотворительности в украине в марте 3 марта был зарегистрирован первый законопроект а вот буквально вчера был зарегистрирован альтернативный законопроект, который разработан был именно альтернативный всеми тремя мобильными операторами в согласовании с благотворительным сектором, где мы предложили общее единое видение, как смс благотворительность может быть внедрена в Украине. Что самое главное произошло? Мы убрали так называемое лицензирование волонтерской деятельности. Ведь Прошлый закон и нормы, которые в нем существовали, они говорили о том, что если человек хочет заняться волонтерской деятельностью, то он должен заключить специальный договор с организацией, которая имеет статус волонтерской, и только после заключения договора он может заниматься волонтерской деятельностью. При этом статус волонтерской организации, организация может получить, подав специальные документы и получив специальное разрешение и лицензию на волонтерство и в Министерстве социальной политики. То есть это была норма, которая вообще была нонсенсом волонтерства, когда ты должен был получать личное разрешение на то, чтобы делать доброе дело. И, наверное, это нам наше самое главное достижение, что убрана эта норма. Мы убрали статус, получение статуса волонтерской организации. Потому что по природе своей любая общественная организация, она является волонтерской, благотворительной организацией волонтерской. И просто сегодня ввели термин «организации, которые вовлекают в свою деятельность волонтеров, их права и обязанности». Вот, так что это тоже важно. Дальше, что нам удалось сделать, что это немножко снизить ценс возрастной. Том, что у нас были существенные ограничения по возрасту в старом законе, чтобы волонтерской деятельностью могли заниматься только люди с 18 лет. Но максимум, что нам удалось, это снизить до 14 лет. К сожалению, ниже 14 лет, 13 не готовы сегодня парламентарии разрешать заниматься официальной волонтерской деятельностью. Другой важный аспект – это страхование волонтеров, потому что раньше закон гласил о том, что любая благотворительная общественная организация, которая привлекает волонтеров, обязана их страховать. Было принято решение, что если волонтер ранен, получает инвалидность или какое-то заболевание, либо он погиб, то семья имеет право на финансовую компенсацию от государства.